парень такой громкий? Скажи ему утихомириться. Не хочешь идти домой? Я тоже не хочу. Себя повесили. Хочешь поцелую? Этот розыгрыш уже не смешон. Это не розыгрыш. Я же тебе нравлюсь. Тогда зачем делаешь вид, что нет? А вот и нет. Вот и да. У меня есть парень. Я знаю. Почему ты меня избегаешь? Почему? Как долго собираешься бегать? Ты очень красивая. Я люблю тебя! Я хочу поцеловать тебя. Я больше тебя не люблю. Посмотри на меня. Ты бессердечна. Что я сделала? Ты бросила меня. Я проигрывал сотни сценариев от ненависти до попытки понять тебя. Ты ведь до сих пор любишь меня? Любила. И теперь не знаю. Смогу ли я кого-нибудь полюбить так же, как любила тебя? Я тогда была слишком незрелой. Изобрази грусть вот так, больше грусти. Думай про первую любовь или типа того. Но внезапно она разлюбила тебя. Да, вот это грусть. Вот каково это. Видеть пустое сердце, когда вы вместе. Как такое возможно? Пожалуйста, не прекращай любить меня. Пожалуйста. Ты что тут делаешь? Пришла к учителю. У тебя все хорошо? Мне пора. Я просто себя ненавижу. Так что насчет счета? Я хочу его убрать. Если скрываешь чувства от людей, это дает тебе власть. Не получится его убрать. Что такое щит? Объяснись. Ты не можешь активировать мой сигнал любви из-за щита? Прости. За что прости? Я установила щит из-за тебя. А из-за Хайона хочу его удалить. Не ври. Посмотри на меня. Ты тут больше ни при чем. Нет, ты меня любишь. Ты в курсе, как этот щит повлиял на мою жизнь? 4 года жизни. Как эти обломки. Опять что-то случилось? Точно, Хван Цуно! Куда теперь сбежишь? Ты ничего не объясняешь, несмотря на мои вопросы. Знаешь, что я решил? С этого момента я верю только твоим глазам. Видишь? Ты меня любишь. Глаза не умеют врать. Загляни в свое сердце. Пока не пойму причину, я тебя не отпущу. Неужели это я виноват, что у тебя щит? Нет, не ты. Помоги мне понять. Знаешь, как Джо-Джо тяжело из-за тебя? Не делай вид, что ты все знаешь! Когда я пошел к ней, я был готов потерять ради нее все! Думаешь только о своих чувствах. И больше ничего не видишь. Я верил в это дерьмо. И потерял тебя как идиот. Это был мой выбор. Я думала только о том, как больно Хайону. Посмотри мне в глаза. Кого я люблю сейчас? Чувства Суно к тебе никогда не утихнут. Неправда. Я не знаю, что сделать, чтобы он смог забыть тебя. Ты сознательно выбрала сигнал о любви Хайона? Поставила щит, чтобы спрятать чувства от Суно. Ты лжешь ради своего комфорта. Ты знал? Знаю, что это был выбор Джо-Джо. Забыла, что ты моя девушка. Джо-Джо, девушка Суно. Прощай.